You've got kisses sweeter than honey, and I work 7 days a week to give you all my, give you all my pride and joy. Yeah, baby. Четвертый день Коста-Браве. Мы идем на море загорать. Погода, если честно, не очень хорошая. Была все эти дни, но сегодня мы так проснулись утром, посмотрели. Вроде бы неплохая погодка. Посмотрим, что там на пляже. Вчера были волны сильные. Я не люблю, если честно, волны. Я люблю, когда гладь и море теплое, как молоко. Но вчера оно было не такое, но я все равно один раз искупалась. Если честно, говорят, что все дни была очень хорошая погода, именно не на голове, а именно когда мы прилетели. Вдруг все резко поменялось. Ну ничего, мы от этого не расстраиваемся. Виноград? Мы хотим купить виноград. Здесь очень-очень-очень вкусный виноград. Всего купим и пойдем на море. И я уже вам там покажу красоту всю. Ура! Так как я и хотела. Сегодня супер-пупер отличная погодка. Море ровненькое, гладь, нереально. Сейчас вам все покажу обязательно. Такой вот у нас тут песочек. Вот такая тут я. Смотрим на море. You've got kisses sweeter than honey, and I work 7 days a week to give you all my, give you all my pride and joy. Yeah, baby. Мы только что искупались, водичка прохладненькая, солененькая, хорошенькая. Единственное, наше солнышко нету, никак оно не хочет выходить нас порадовать, но ничего страшного. Мы сейчас лежим, отдыхаем, загораем, а потом хотим сходить на смотровую площадку. Здесь недалеко от нас есть башенка наверху. Там, говорят, очень красиво. Мы хотим туда сходить, посмотреть, что же там. Так, мы пришли на башню. Точнее, не пришли, а поднимаемся только на нее, туда наверх. Ступеньки очень крутые. Я вам сняла вид с этой башни, рядышком с ней. А потом еще сниму наверху. Очень красиво здесь. Немножко на пляже полежали, позагорали. И теперь отправляемся покорять вершины. Лучше гор могут быть только горы, на которых еще не бывало. Oh, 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 o